Валентина Владимировна гонтер Это э, с, с, на бывшем складе угольном нас э, занялось. Теперь э, слышу, э, какая-то стрелянина, стреляет что-то. Мужа говорит, выключи телевизор. Слышу, что-то стреляет. Я думала, может, война началась, Бог его знает. что там э, началось. Я говорю, бим. Я говорю, боже, мы, наверное, горим. Когда выбежала на улицу, когда выбежала на улицу Матюшенко... Э, там такое дым, такое пламя. Звонились в пожарную, вот приехала пожарная, уже столько времени тушат и не могут потушить. Потому что все-таки здания старые и все вот это вот сухое. Все вызывали, кто мог, тот и вызывал. Все соседи вызывали, кто попал, тот и вызвал. Пожарные приехали, где-то через минут 10 были пожарные. 베테지이가 Начальник караула ДПРЧ-3 Челимпи Алексей Александрович, капитан службы цивильного захвата. Было сообщение о том, что на улице за грани частного дома по прибытию горела крыша дома. На общей площади где-то 40-45 метров квадратных. Сложность была в том, что заброшенное здание и рядом находились пристройки, в которых проживали люди без постоянного места жительства. Откуда, Далі, скорее всего, возник очаг. Значит, по месту вызова было подано сразу два ствола на тушение, тушение, один ствол на защиту. И был объявлен 8 гиран по номеру один биз для подвоза воды, для перекачки воды на помощь да, для тушей. Вот источники находились рядом, пожарные гидранты в исправном состоянии на Слободской. По прибытию других частей была... Значит, обеспечена подача воды. Сначала подвозом, а потом непосредственно с установкой на пожарный гидрант. Подача воды от пожарного гидрана. Эваку... Значит, была эвакуация, сами жильцы дома эвакуировали значит, двоих человек. И мы непосредственно хозяина квартиры, на которой находилась на втором этаже, эвакуировали, поскольку была возможность хозяина получить ожоги. По времени где-то около 40-50 минут происходило тушение пожара до локализации. Задействовано 4 единицы техники, где-то 15 человек на тушение пожара, непосредственно на разборку крыши. То есть благодаря усилиям спасателей было вовремя приостановлен пожар. Не дана возможность распространению по крыше дома. И устанавливается.